Один неправильный шаг, и этот пол пойдет волнами. Вот здесь большинство говорят, пол и так вылезет. Да-да, как ты в джинсы после зимы. Обязательно подмазываем, чтобы пол лег ровно. Черная подложка, чтобы скрыть твои ошибки, как фильтр в инстаграме. Первый ряд это как первый блин, только если он комом, то попал на весь дом. Сейчас выглядит быстро, а по факту уже думаешь, зачем вообще начал взрослую жизнь. Вот тут появляется ложное чувство, да я уже мастер. Спокойно, ты еще до камина не дошел. А здесь люди обычно сидят и смотрят в одну точку и пересмысливают свою жизнь. Смотрите продолжение завтра. С вас лайк, подписка. До скорых встреч.